понеслись они гулять. А на улице ливняка. Всем здравствуйте. О, рванули все. Ну, пошли гулять самые смелые только, да? Ой, ливень посох. Зато тут вон как цветочки начали распускаться. Ай, красота какая. Сразу же настроение поднимается, да, Буся? Буся, а ты что, у нас самый смелый? Самый отважный? Здесь тоже потихонечку начинает распускаться. Конечно, лучше бы было в земле, а не в вазонах. Но что имеем? Да, Бусёна? Тебе все пометить надо, да? Не стыдно? Дядюшка, и ты пошла все-таки. Ты все-таки рискнула. Не, говорит, нафиг мне оно надо. Да? И что, Бусёна? Мы с тобой вдвоем будем гулять? Ты хочешь, чтобы я с тобой под дождем гуляла? Да? И? Что, все? Лялечка, лялечка, Донечка, лялечка. Вы хитренькие, вы на крылечке будете гулять, да? С крылечка-то как хорошо, да, на дождик смотреть. И у нас, похоже, как обещают, на 2 дня дождь зарядил. Потом будет день без дождей, а потом снова дожди. Буся, ты все-таки у нас водяной, да? Скажи, скорее бы лето, бассейн, все лужи мои, да? Ой, любитель дождя, вот кто-кто, Буся любит воду. А эти говорят, не-не-не, мы не больно-то хотим, да? Что, еще и мячик тебе кинут? Ты, Буся, вообще, самый пожилой, самый игривый, самый дождеустойчивый. Соболек все-таки решил, а нет. Боська, тащи меня на крыльцо, а? Неси на крыльцо мне. Не хочу под дождик идти. Ну, не хочу, Бусюсик. Да идем, тащи, миленький, ну, неси. Пойдем тогда в дом, Бусюсик. Пойдем. Бусечка, молодец. Пойдем, пойдем. Ай, ай, мячик у него упал. Не достать, не достать ни в какой. Пойдем, я тебе дома другой мячик дам. Пойдем, Бусечка, пойдем. Ой, молодец. Кто молодец, кто молодец? Ну, а всем хорошей погоды, замечательного настроения. Всего самого лучшего.